А че он косячный? Видишь, лучей двух не хватает. Ага. Она в сеть попадала. Ну, наверное. Че, отпустим ее? Так, Пусть растет. ну как хочешь, можно отпустить. Эти-то вон они лежат. Ну это маленькая, да. Я выбросил под кустом сидеть. Сегодня хороший день. Еще она выписывает. Ну, Давай, достану. Я раньше он не был. Я говорю, река меняется каждый год. да. А че мужики орали там? Слушай, ну вот это с берега давай покидаем, работает. Она, знаешь, когда взяла, я хотел блесту доставать, она из-под вот этой шишки выскочила. Да. Ну иди ко мне, дорогая. Иди. Я вот боюсь, как я из тебя воблера буду вытаскивать, я не знаю. Ты делала все, чтобы я тебя боялся теперь. У тебя не только зубы и крючки ищут. Доловил я ее. Блядь, я и за поводок боюсь взять. Давай я за воблер ее возьму. И на берег вытащу. На берег вытащу просто и всё. Весло мне мешает. Вот я все беру весло. На берег я ее спиннингом вытащу. Фоне здесь не хватало. Хорошка. Давай. Подожди. Безопасно от сваливания корабля. Ну все, Краса. дорогая. Ты теперь в моей власти. Ну красава. Очень даже неплохо. А счастье полное. Да, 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 да. Молодцы. Отлично вообще. Ух. Еще в эмоции. День прожит не зря. Ну. Очень даже удачный день. Вообще классно.